Одиночество имеет горький вкус, особенно когда ты женат. Сидя на нашей идеально заправленной кровати, я наблюдаю, как Маркос переодевается из элегантного рабочего костюма в поношенную футбольную рубашку. Это уже 3-й раз на этой неделе. Мои пальцы сжимаются на сотовом телефоне, когда я перечитываю твое сообщение. «Детка, мальчики организовали сегодня игру. Мы оставим кинотеатр на другой день, ок?» Это ненормально. Никогда не было. Зеркало в спальне отражает мою фигуру в черном платье, которое я выбрала специально для сегодняшнего дня. Мягкая ткань облегает мои изгибы соблазнительно, но не вульгарно. Это стоило мне 2-месячных сбережений, и теперь они будут потрачены впустую на еще одну одинокую ночь. Я наблюдаю, как Маркос готовится. Его движения автоматические и отстраненные, как будто я всего лишь еще один предмет мебели в комнате. «Ты всегда так делаешь», — бормочу я, но слова звучат более горько, чем я намеревался. Он почти не смотрит на меня, ища свои бутсы. «Анна, не начинай. Это просто кино. Мы можем пойти в любой другой день. В любой другой день. Как и в прошлом месяце, когда он был нужен его команде для участия в любительском чемпионате. Или неделю назад, когда друзья настояли на пивке после работы. Всегда есть причина, всегда есть оправдание. И я всегда отхожу на второй план». Звук закрывающейся двери эхом разносится по пустому дому. Маркос даже не попрощался как следует. Быстрый механический поцелуй, такой, какой даришь из-за обязательств. Я остаюсь неподвижным, чувствуя, как парфюм, который я использовал, начинает рассеиваться, как и мои планы на ночь. Мои глаза блуждают по комнате, пока не останавливаются на фотографии нашей свадьбы на стене. 3 года назад он отменял любую встречу только ради того, чтобы провести со мной несколько часов. Теперь меня обошли мяч и несколько друзей. В моей груди кипит разочарование, смешанное с чем-то более опасным – желанием. Я хочу быть желанной, быть приоритетной, чувствовать то электричество, которое пробегало по моей коже, когда Маркос смотрел на меня. Сотовый телефон все еще у меня в руках, теплый и соблазнительный. Не особо задумываясь, пролистываю контакты, пока имя не заставляет меня остановиться. Антонио, тесть. Его фотография старая, с семейного барбекю. Даже в этом случайном образе в его глазах есть что-то. Интенсивность, которой у Маркоса никогда не было. Мои пальцы слегка дрожат на экране. В доме слишком тихо, что усиливает стук моего колотящегося сердца. Это безумие, думаю я про себя. Полное безумие. Но гнев и одиночество – опасные советчики, и прежде чем моя совесть сможет вмешаться, я набираю твой номер. «Привет?» Его глубокий голос гремит в телефоне, вызывая у меня неожиданную дрожь по спине. «Антонио?» Я пытаюсь говорить непринужденно, но в моем голосе чувствуется предательская дрожь. «Это я, Анна». Молчание на другом конце провода длится всего несколько секунд, но кажется вечностью. Что-то случилось с Маркосом. Беспокойство в его голосе заставляет меня чувствовать укол вины. «Нет, нет. Вообще-то...» Я делаю глубокий вдох, собираясь с духом. Я подумал, не хочешь пойти со мной в кино? Еще одно молчание. На этот раз более плотное и значимое. Я почти слышу его дыхание с другой стороны. Представляю, как он в замешательстве нахмурил брови. «В кино?» Он тихо смеется, и этот звук вызывает у меня переворот в животе. Я не был ни в одном уже много лет. «Вот почему», — отвечаю я, удивляя себя собственной смелостью. Маркос отменил наши планы играть в футбол, и я подумал, зачем тратить билеты? Ложь о билетах раскрывается легко, как будто она живет собственной жизнью. Антонио колеблется, и на мгновение мне кажется, что он откажется. «Ты уверена, Анна?» «Нет, я ни в чем не уверен. Я не уверена, уместно ли пригласить тестя на шоу пары. Не уверена, что это просто детская месть Маркосу. Не уверена, смогу ли я контролировать неуместные мысли, которые уже начинают формироваться в моей голове. «Конечно», — говорю я, стараясь говорить более уверенно, чем чувствую. «Это всего лишь кинотеатр, не так ли?» «Ну...» Кажется, он взвешивает свои слова. «В таком случае, как долго мне нужно готовиться?» «Могу я зайти через полчаса? Я буду ждать». Я вешаю трубку и снова смотрю в зеркало.
Черное платье по-прежнему подчеркивает мои формы, но теперь оно выглядит по-другому. Более опасно, более соблазнительно. Я подкрашиваю красную помаду, оттенок, который всегда считала слишком смелым для простого фильма с мужем. Я еду к дому Антонио, и мое сердце колотится в груди. Это скромный дом в пригороде, где он живет один с тех пор, как 5 лет назад умерла моя свекровь. Паркуясь, я пытаюсь убедить себя, что это нормально. Невестка пытается подбодрить одинокого тестя. Ничего больше. Но когда я выхожу из машины и иду к воротам, сцена, которая меня встречает, разбивает все мои претензии на невиновность. Антонио сидит на заднем дворе, без рубашки, рубит дрова под полуденным солнцем. Капельки пота стекают по его загорелому торсу, отмеченному годами физической работы. Его мышцы, все еще крепкие, несмотря на возраст, сокращаются при каждом движении топора. Он видит меня и улыбается. И в этот момент я понимаю, что пересек невидимую линию. Пути назад нет. То, что началось как маленькая месть Маркосу, превратилось в нечто гораздо более опасное. «Анна», — произносит он мое имя, словно пробуя его на вкус, вытирая мозолистые руки куском старой ткани. «Мне просто нужно быстро принять душ. Можешь войти». Когда я смотрю, как он входит в дом, его широкие плечи блестят в лучах заходящего солнца, в моей голове звучит единственный вопрос: в какую игру я только что ввязался? Дом Антонио — отражение его самого, деревенский, уютный и полный нерассказанных историй. Пока я жду в скромной комнате, мои глаза бродят по стенам старых фотографий. Одни пожелтели от времени, другие более свежие. На одном из них Маркос, еще ребенок, улыбается рядом со своим отцом. Та же самая улыбка, которую он дарил мне до того, как футбол и пиво стали более важными. Звук душа эхом разносится по дому, и мои предательские мысли блуждают по коридору, ведущему в ванную. Я представляю, как вода стекает по мускулам, которые я видел на заднем дворе, смывая пот от ручного труда. Я закрываю глаза и делаю глубокий вдох, пытаясь прогнать эти неуместные мысли. Но мужской аромат Антонио все еще пронизывает комнату. Смесь дерева, пота и чего-то неопределенного, от чего мое сердце бешено колотится. Я беспокойно встаю и хожу по комнате. Мое внимание привлекает стопка книг на боковом столике. Это старые романы, некоторые с импровизированными закладками. Я никогда не представлял Антонио романтическим читателем. Маркос всегда говорил, что его отец был слишком практичным человеком для такой чепухи. Еще одна вещь, которую он не знает о своем отце. «Извиняюсь за задержку». Его глубокий голос пугает меня. Антонио стоит у входа в комнату. Его седые волосы, все еще влажные после душа, он одет в голубую рубашку, облегающую его широкие плечи. Тонкая ткань тонко обнажает форму его искусного тела, и на мгновение мне хочется, чтобы он все еще был без рубашки. «Тебе нравится литература?» — спрашиваю я, указывая на книги, пытаясь скрыть смущение. Он улыбается застенчивой улыбкой, которую я никогда раньше не видел. «Ваша свекровь познакомила меня с любовными романами. Она сказала, что каждому мужчине нужно немного разбираться в женском сердце». Его глаза встречаются с моими. Я думаю, она была права. В ее голосе есть что-то уязвимое, что застает меня врасплох. На мгновение я вижу за сильным мужчиной, рубящим дрова во дворе. Я вижу человека, который понимает одиночество, нереализованные желания. «А не бей ли нам?» Предлагаю я, мой голос звучит хрипло, чем я хотел. Фильм начнется через 40 минут. В машине тишина между нами плотная, полная невысказанных слов. Его духи — древесный аромат, который он, должно быть, нанес после душа, заполняют замкнутое пространство, заставляя мою голову слегка кружиться. Я не спускаю глаз с дороги, но с болью ощущаю его присутствие рядом со мной, то, как его большие руки лежат на коленях, как его грудь поднимается и опускается с каждым вздохом. «Как давно ты был в кино, Антонио?» «С тех пор, как Мария скончалась», — отвечает он после паузы. «Мы всегда ходили по воскресеньям. Это был наш ритуал». Упоминание о моей покойной свекрови должно было вызвать у меня чувство вины, но вместо этого я чувствую более глубокую связь с Антонио.
Сколько ночей он провел один, перечитывая старые романы, вновь переживая воспоминания. Мы приходим в торговый центр, и современность этого места, кажется, вытесняет его из своей стихии. Антонио в замешательстве смотрит на автоматы самообслуживания, его мозолистые руки колеблются над сенсорным экраном. Я приближаюсь, чтобы помочь ему, чувствуя жар, исходящий от его тела. «Вот», — тихо говорю я, проводя его рукой по экрану. Его пальцы, грубые под моими, покрыты шрамами от многолетнего ручного труда. От контраста с моей гладкой кожей у меня по спине пробегает дрожь. «Эти современные вещи», — шепчет он, его голос слишком близко к моему уху. «В мое время билеты продавал реальный человек». «Времена изменились», — отвечаю я, поворачиваясь к нему лицом. Мы сейчас слишком близко, настолько близко, что я вижу маленькие морщинки в уголках его глаз, серебряные нити в его щетине. Стоя в очереди к бомбоньерке, я замечаю, насколько он не в своей стихии. Человек, привыкший к открытым пространствам и физическому труду, теперь окруженный искусственным светом кино. Тем не менее, в ее позе есть достоинство, спокойная сила, которая притягивает взгляды других женщин. «Какой фильм мы будем смотреть?» — спрашивает он, пока я выбираю попкорн. «Что-нибудь романтичное», — отвечаю я с дразнящей улыбкой, наслаждаясь его удивленным выражением лица. «Я подумал, что это подойдет вашим литературным вкусам». Он смеется, и этот глубокий смех заставляет меня перевернуться в желудке. «Ты другая, чем я себе представлял, Анна». «Как по-другому?» «Более интересно». Его глаза встречаются с моими, и есть в них что-то такое, что заставляет меня краснеть. Маркос всегда говорит о тебе так, как будто... Что, если... Как будто ты просто его жена. Он делает паузу, взвешивая свои слова. Но ты нечто большее, не так ли? Вопрос повис в воздухе между нами, наполненный скрытым смыслом. Прежде чем я успеваю ответить, нас вызывают в кинотеатр. Антонио нежно кладет руку мне на спину, чтобы провести через дверь, и это прикосновение даже через ткань моего платья обжигает мою кожу. Зал почти пуст. Сеансы в середине недели никогда не собирают много людей. Пока мы идем к своим местам, я слышу, как движется мое платье, звук наших шагов по ковру, дыхание Антонио прямо за моей спиной. Мы сидели в одном из задних рядов, и внезапная темнота, когда погас свет, казалось, усиливала все ощущения. Рука Антонио касается моей на опоре между сиденьями, и никто из нас не двигается, чтобы избежать контакта. На экране начинают проигрываться первые сцены фильма, но мой разум сосредоточен на электричестве, которое, кажется, течет между нами. Кондиционер в комнате дует прохладой, но я чувствую, как по моему телу распространяется нарастающее тепло. Он подвигается на стуле, меняя положение, и его колено слегка касается моего. Контакт краткий, возможно, случайный, но его хватило, чтобы мое сердце забилось чаще. В темноте я замечаю, что Антонио не смотрит на экран. Его глаза устремлены на меня, изучая мой профиль в тусклом свете. «Анна», — шепчет он, и мое имя в его устах звучит как опасное обещание. Я поворачиваюсь к нему лицом, понимая, что мы собираемся пересечь черту, которая изменит все. Свет экрана скользит по его лицу, подчеркивая сильные углы его челюсти и пристальный взгляд. В этот момент я вижу уже не тестя. Это мужчина, просто мужчина, с желаниями и потребностями такими же глубокими, как и мои. И пока герои фильма переживают свою драму на огромном экране, в нашем маленьком клочке тьмы начинает разворачиваться гораздо более реальная и напряженная драма. В темноте кино чувства обостряются. Древесный аромат духов Антонио смешивается со сладким запахом попкорна, создавая опьяняющую комбинацию, затуманивающую мои мысли. Перед нами разворачиваются сцены из фильма, но каждое маленькое движение между нами рассказывает гораздо более напряженную историю. Вы когда-нибудь задумывались, как простое прикосновение может изменить все? Наши руки встречаются в ведре с попкорном, клише из кино, которое до этого момента мне всегда казалось глупым. Но грубые пальцы Антонио, касающиеся моих, посылают волны электричества по всему моему телу. Он не убирает руку сразу.
Вместо этого его пальцы задерживаются на моих на секунду дольше, чем следовало бы, словно проверяя невидимую границу. На экране пара спорит об ограничениях и социальных условностях. Ирония не ускользает от меня. «Прости», — шепчет он, его глубокий голос приближается к моему уху. Но в его тоне нет настоящего сожаления. Есть нечто большее, завуалированный вопрос, молчаливое приглашение. Воздух между нами становится плотнее, полон возможностей. Кто знал, что сексуальное напряжение может быть настолько ощутимым? Я пытаюсь сосредоточиться на фильме, но до боли осознаю каждое его движение. То, как его дыхание становится глубже, как его тело бессознательно наклоняется ко мне. На экране начинается романтическая сцена, и атмосфера в комнате незаметно меняется. Было ли это всего лишь моим воображением, или Антонио тоже беспокойно ерзал в кресле? «Тебе холодно?» — внезапно спрашивает он, замечая, как по моим обнаженным рукам пробегает дрожь. Как я могу объяснить, что дрожь вызывает не кондиционер? «Немного», — вру я, позволяя ситуации развиваться само по себе. Антонио снимает пиджак и с удивительной мягкостью для таких сильных рук накидывает его мне на плечи. Ткань все еще сохраняет тепло ее тела, и ее аромат теперь полностью окутывает меня. Я на мгновение закрываю глаза, позволяя себе насладиться ощущением. Сколько линий можно пересечь за одну ночь? «Лучше?» Его голос почти шепот, и когда я открываю глаза, я понимаю, что он ближе. Его глаза, освещенные отражением экрана, изучают мое лицо с такой интенсивностью, что мое сердце замирает. «Да», — отвечаю я, и мой голос тоже шепот. «Намного лучше». Из фильма доносится взрывной звук, заставляющий меня подпрыгнуть. Антонио инстинктивно кладет свою руку на мою на спинке кресла. Защитный жест, выходящий за рамки простого беспокойства. Его пальцы естественным образом переплетаются с моими, и никто из нас не делает попытки развести руки. То, что началось как акт восстания против Маркоса, теперь превратилось в нечто гораздо более глубокое. Я наблюдаю за нашими переплетенными пальцами, за контрастом между его мозолистыми руками и моими ухоженными ногтями. Там есть история человека, построившего свою жизнь этими руками, познавшего тяжесть тяжелого труда и потерь. Мужчина, который, в отличие от своего сына, похоже, понимает ценность моментов тишины. «О чем ты думаешь?» — спрашивает он, очерчивая большим пальцем нежные круги на моей ладони. Как мне выразить словами тот вихрь эмоций, который меня охватывает? «Как все меняется?» — неопределенно отвечаю я. Но мои глаза встречаются с его глазами в тусклом свете, сообщая гораздо больше, чем могут выразить слова. Он слегка кивает, понимая, что не сказано. Его свободная рука неуверенно приближается ко мне, и на мгновение мне кажется, что он собирается коснуться моего лица. Вместо этого он поправляет прядь волос, упавшую мне на глаза. Жест настолько интимный, что у меня перехватывает дыхание. Фильм продолжается, но теперь это лишь фон для драмы, разворачивающейся в наших собственных сердцах. Каждый вздох, каждое движение, каждый взгляд несет в себе тяжесть десятилетий социальных условностей и семейных ожиданий. Может ли это быть вкус запретного плода? Антонио снова двигается, и теперь его бедро слегка прижимается к моему. Тепло его тела пронзает тонкую ткань моего платья, оставляя на моей коже следы, словно раскаленный утюг. Я не ухожу. Я не могу или не хочу. «Анна», — шепчет он мое имя как молитву, просьбу, признание. Я поворачиваюсь к нему лицом, и в тусклом свете кинотеатра наше дыхание смешивается. Я вижу каждую деталь его лица, мелкие морщинки в уголках глаз, щетину, оттеняющую его сильную челюсть, слегка приоткрытые губы. Кажется, что время остановилось. Мир за пределами нашего маленького пузыря тьмы перестает существовать. Только мы двое застряли в этом моменте безграничных возможностей. Кто сделает первый шаг, когда два сердца танцуют на краю обрыва? Его рука медленно скользит вверх по моей руке, оставляя огненный след под моей кожей. Каждое прикосновение — молчаливый вопрос, каждая ласка — просьба о разрешении.
Мое тело реагирует само по себе, наклоняясь к нему, как цветок, тянущийся к солнцу. На экране главные герои фильма переживают момент истины. В нашем маленьком пятне тьмы мы сталкиваемся со своими собственными силами. «Это безумие», — шепчу я, но моим словам не хватает убежденности. «Жизнь состоит из сумасшедших вещей», — отвечает он хриплым от подавленного желания голосом. «Иногда именно они заставляют нас чувствовать себя наиболее живыми». Его слова эхом отдаются в моей голове, смешиваясь с далеким звуком фильма. Где-то в городе Маркос, вероятно, все еще играет в футбол, не обращая внимания на тот факт, что его мир вот-вот изменится навсегда. Но сейчас, в этот момент, мыслям о Маркосе нет места. Есть только гостеприимная темнота кинотеатра, тепло тела Антонио рядом с моим и молчаливое обещание того, что вот-вот произойдет что-то запретное и непреодолимое. Вопрос больше не в том, переступим ли мы эту черту, а в том, когда. Воздух в кинотеатре стал плотнее, как будто сама окружающая среда вступила с нами в сговор. Антонио переплетает свои пальцы с моими, его большой палец чертит гипнотические узоры на моей коже. Кажется, каждое прикосновение пробуждает нервные окончания, о существовании которых я даже не подозревал. В темноте мы всего лишь подавленные ощущения и желания. Статистика показывает, что 67% людей привлекает что-то запретное. Но многие ли имели смелость действовать в соответствии с этим желанием? Прямо сейчас я принадлежу к меньшинству, которое осмеливается бросать вызов социальным условностям, и адреналин от этого осознания течет по моим венам, как крепкое вино. «Знаешь, чего мне больше всего не хватает?» — шепчет Антонио мне на ухо. Его глубокий голос вызывает дрожь по моей спине. Ощущение предвкушения. Тот момент перед тем, как произойдет что-то важное, когда все ваше тело вибрирует от предвкушения. Его слова отражают мои собственные мысли. Я поворачиваюсь к нему лицом, и в тусклом свете его глаза сияют почти хищническим блеском. За мной наблюдает больше не нежный отец Маркоса, а мужчина, охваченный тем же желанием, которое горит во мне. «Что теперь?» — осмелюсь сказать я, мой голос охрип, чем я хотел. Он подносит свободную руку к моему лицу, его мозолистые пальцы деликатно скользят по моей челюсти. Контраст между грубостью его рук и мягкостью его прикосновений заставляет мое сердце биться чаще. «Точно так же, как сейчас», — подтверждает он. На экране фильм продолжает свое повествование, но в тени мы создаем свою собственную историю. Антонио подходит ближе, и я чувствую тепло, исходящее от его тела, смешанное с древесным ароматом его духов. Я больше не могу сказать, принадлежит ли дрожь, которую я чувствую, моей или его. «Она», — шепчет он мое имя как признание, — «это больше, чем просто месть Маркосу, не так ли?» Вопрос повис в воздухе между нами, наполненный смыслом. В какой-то момент речь перестала касаться Маркоса. Оно стало чем-то более глубоким и интуитивным, желанием, превосходящим простоту мести. «Да», — признаюсь я, чувствуя, как тяжесть спадает с моих плеч при этом признании. Гораздо больше. Его рука скользит к моей шее, пальцы запутываются в моих волосах. Прикосновение посылает волны тепла по всему моему телу. Исследования показывают, что человеческое прикосновение высвобождает окситоцин, гормон удовольствия и связи. Прямо сейчас мое тело — это химическая фабрика. Каждое нервное окончание сверхчувствительно к твоей близости. «Мы должны остановиться», — говорит он, но его действия противоречат его словам. Его пальцы нежно массируют мою шею, посылая искры удовольствия по моему позвоночнику. «Нам следует», — соглашаюсь я, еще больше наклоняясь к нему. Воздух между нами кажется наэлектризованным. Каждое дыхание — это синхронный танец желания и колебаний. Мир за пределами нашего маленького пузыря тьмы перестает существовать. Остались только мы двое, пойманные в ловушку этого момента бесконечных возможностей. Антонио ерзает на своем месте и полностью поворачивается ко мне. Его свободная рука находит мою талию, и даже сквозь ткань платья его прикосновение обжигает. Годы ручного труда сделали его руки грубыми, но его движения удивительно деликатны, как будто он прикасается к чему-то драгоценному и хрупкому.
«Ты хоть представляешь, что делаешь со мной?» — спрашивает он хриплым шепотом, от которого мой живот сжимается от желания. В ответ я провожу рукой по его руке, чувствуя, как напрягаются мышцы под тканью его рубашки. Он вздрагивает от моего прикосновения. Почти незаметная дрожь показывает, насколько на него влияет наша близость. «Я не меньше тебя понимаю, что ты со мной делаешь», — отвечаю я, удивляясь собственной смелости. Звук фильма теперь кажется далеким, как будто мы находимся в своем собственном измерении, где имеют значение только ощущения. Кондиционер обдувает мою открытую кожу прохладой, создавая восхитительный контраст с теплом, исходящим от Антонио. Его руки находят мое лицо, обрамляя его с благоговением, от которого у меня перехватывает дыхание. Его большие пальцы нежно касаются моих губ, и я закрываю глаза, теряясь в ощущениях. Когда я открываю их снова, его лицо приближается, его глаза устремлены на мой рот. «Это изменит все», — предупреждает он, но в его голосе звучит нотка неизбежности. «Некоторые вещи нужно изменить», — отвечаю я, зарываясь пальцами в его седые волосы. Кажется, что время замедляется. На экране взрывы периодически освещают наши лица, создавая игру света и тени, которая делает все еще более сюрреалистичным. Антонио наклоняется еще сильнее, пока я не чувствую его теплое дыхание на своих губах. «Последний шанс остановиться», — шепчет он, но его руки уже скользят к моей талии, притягивая меня ближе. В ответ я устраняю последнее расстояние между нами. Наши губы встречаются с силой, которая меня удивляет. Поцелуй имеет вкус подавленного желания и невыполненных обещаний, второго шанса и новых начинаний. Его руки сжимаются вокруг моей талии, углубляя поцелуй, и из моего горла вырывается тихий стон. Звук, кажется, на мгновение пробуждает его. Он отстраняется ровно настолько, чтобы посмотреть мне в глаза, его зрачки расширены от желания. «Нам следует выбираться отсюда», — предлагает он таким хриплым голосом, что я едва узнаю его. «Но я не могу остановиться сейчас. Не тогда, когда я, наконец, вкусил запретного. Я притягиваю его к себе, мои пальцы зарываются в его волосы, и наши губы снова встречаются. На этот раз поцелуй более настойчивый, более голодный. Его руки исследуют мою спину, скользят вниз к моей талии, каждое прикосновение оставляет за собой огненный след. Фильм продолжает забытое повествование, но мы создаем свою собственную историю в тени кино. История запретного желания и неизбежных последствий, выбора, который невозможно отменить, и моментов, которые невозможно забыть. И пока мы теряемся друг в друге, остается одна уверенность. После сегодняшнего вечера все уже не будет прежним. Фильм заканчивается, но наша история еще далека от завершения. В кинотеатре медленно начинает загораться свет, возвращая нас к реальности. Антонио и я неохотно расстались. Наши тела все еще вибрировали от энергии произошедшего. Ее губы слегка накрашены моей красной помадой, и я не могу не улыбнуться тому, как эта маленькая деталь делает все более реальным. «Нам пора идти», — шепчет он. Его голос все еще хрипит от желания. Но теперь в его глазах есть что-то еще. Смесь удовлетворения и беспокойства, от которой у меня сжимается сердце. По пути к машине мы держались на безопасном расстоянии друг от друга, как будто физическое пространство могло снизить накал происходящего. Ночной воздух прохладен для моей разгоряченной кожи, и каждый ветерок, кажется, несет в себе воспоминания о твоих прикосновениях. «Тебе жаль?» — спрашивает он, когда мы садимся в машину, его глаза всматриваются в мое отражение в зеркале заднего вида. Я думаю о Маркосе, о его футбольных играх и о пиве с друзьями. Я думаю об одиноких ночах и подавленных желаниях. «Нет», — честно отвечаю я. «А ты?» Антонио протягивает руку и нежно касается моего лица. Его мозолистые пальцы скользят по линии моей челюсти. Как я мог сожалеть о самом напряженном моменте, который я пережил за последние годы? Обратный путь оплачивается за электричество. Каждый красный сигнал светофора — это сладкая пытка, возможность обменяться взглядами, наполненными невысказанными обещаниями. Его руки время от времени нащупывают мое бедро, и кажется, что каждое прикосновение оставляет на моей коже невидимые следы. Когда мы подъезжаем к его дому, тишина между нами становится оглушительной. Двигатель машины все еще горячий, когда он поворачивается ко мне,
Его глаза темнеют от едва сдерживаемого желания. «Анна», — начинает он, но я прерываю его слова поцелуем. «Я не хочу объяснений и оправданий. Я просто хочу чувствовать твои губы на своих, твои руки, исследующее мое тело, тепло твоей кожи на моей». Поцелуй отличается от предыдущих. Больше нет отчаянной настойчивости кино, есть только контролируемая страсть, обещающая гораздо больше. Его руки находят мою талию, притягивая меня ближе, и я оказываюсь практически у него на коленях на водительском сиденье. «Нам следует зайти внутрь», — предлагает он между поцелуями, в его голосе смешаны желание и веселье. «Мы должны», — соглашаюсь я, но не двигаюсь. Мои руки исследуют его грудь сквозь рубашку, чувствуя, как его мышцы реагируют на мои прикосновения. Когда мы, наконец, расстаемся, его глаза сверкают, заставляя меня дрожать от предвкушения. «Это будет наш секрет?» — спрашивает он, все еще держа руки на моей талии. «Наш маленький секрет», — подтверждаю я с озорной улыбкой. Но, возможно, не последний. Антонио смеется глубоким удовлетворенным смехом, от которого вибрирует все мое тело. «Ты опасна, Анна. И тебе это нравится». Он притягивает меня к себе для последнего поцелуя, глубокого и собственнического, прежде чем отпустить. Больше, чем мне следовало бы. Когда я еду домой, мой разум прокручивает в памяти события той ночи. Вкус твоих поцелуев все еще на моих губах. Тепло твоих рук все еще ощущается на моей коже. Маркос, вероятно, все еще со своими друзьями, не обращая внимания на трансформацию, произошедшую в его отсутствие. И вот мое послание вам, дорогие зрители. Не пренебрегайте своими отношениями. Не меняйте тепло объятий на холод пива. Не заменяйте особые моменты футбольными играми. Потому что есть Антонио, готовый уделить вам внимание, в котором вы отказываете. Если вы столкнулись с подобной ситуацией, поделитесь ею в комментариях, разумеется, анонимно. Ваши истории имеют значение и могут помочь другим почувствовать себя менее одинокими в своих переживаниях. Не забудьте подписаться на канал, чтобы увидеть больше подобных историй, и активировать колокольчик, чтобы не пропустить обновления. Каждый лайк – это подтверждение того, что мы не одиноки в своих самых сокровенных и тайных переживаниях. И помните, иногда запретный плод – это именно тот, который нам нужно вкусить, чтобы снова почувствовать себя живыми. Спасибо, что разделили со мной этот момент. До следующей истории –